Че взорвали? Блять, это не дым, это я. Ой, Центр идет. Я медика возьму. ладно. Блять, это что? Нихуя ты смоки даешь. Я Это думала, ванвей. я думала, он типа Мать, ты, блядь, отскочит меня удивляешь. оттуда, от стены туда на пол. Да. Ты в КС Ебать, я прыгаю, они новые появляются, блядь, как айфоны, нахуй. Warface 13 iPhone. Pro Max. Да, я... Эх, ебать, вот это я могу. Блядь, ты в упоре где-то. На вон наверху. Граната! Да ебать. Ух, блядь. Я забыл, я все хотел поставить, но меня отвлекали. Кто тебя, блядь, отвлекал? Лера меня отвлекал тут своим сексуальным голосом. Садись, садись ближе. Сексуальным? Да. Валер, такой бывает? Я-то да, блядь. Вот это вот. О, меня же, я Пачку Успел. открой, дебил, блядь. Бомба обезврежена. Я открыл. Выиграли. О, блядь, по сундуку стучит. Эй, это коробка, бля, как открыть? Кто такой? Подъем. 24 на Работаем, блядь. Бомба потеряна. Опа. Отработал. Опять Бомба взята. Валер, а ты какой яйцо точишь? Лево. внутреннее. Мое? Да, блядь. Да, твое. Заебись. Да ёбаный насрал, блядь. Ух ты, блядь. Вот это да. Это что? Это как должен брать? К вам медик зашел. Я полочку поставила. Интересно, здесь у них были бы 5 человек, нахуй, ебать, нас бы выявили, мне кажется. Нас бы отымели, блядь. Говорит, чтоб у Лерки секса и в жизни не было, и в игре не было. Спасибо. Мы выиграли. Ебать, Мазай, тебе повезло просто. Мгм, спасибо. А Лере нет. Взорвите один. Лер! Умничка, умничка, Девочка, солнышко наше.